Привет! С Ленинградской области. Я опять в дюнах, в этот раз Натали. Двойное Натали. В общем, мы приехали на пляж в дюнах. Простой, не нудистский. Здесь рядом совсем есть где-то нудистский пляж дюны. Ну и, ребята, если я вам его покажу, то мой канал сразу же прикроют. Поэтому пользуйтесь вот этим прекрасным пляжем в дюнах. Находится совсем недалеко от Приморского шоссе. Сюда вы можете либо пешочком за минут 20-30, смотря кто как ходит, дойти, либо как мы с Натальей по-богатому на такси 500 рублей. Вам это обойдется. Итак, смотрим. Морюшка, Питерская морюшка, Финский залив. Ура! На Питерском морюшке Финский залив, который является частью Балтийского моря.